Вечер. Один из наших спонсоров, Star-мастер Чон Нагвон, поделится, почему же она выбрала Атоми и расскажет о своем опыте. Если у вас появятся какие-то вопросы в течение лекции, обязательно их запомните и задайте в конце Star-мастеру. Поприветствуем Star-мастера. 네, 시작하셔도 됩니다. 안녕하세요. 반갑습니다. 스타마스터 정낙원입니다. Здравствуйте, рада вас видеть. Я Star-мастер Чон Нагвон. 이렇게 여러분들 줌으로 만나뵙게 되어서 너무 반갑습니다. Я очень вас рада увидеть сегодня всех через Zoom. 우리가 애터미로 이렇게 인연이 되어서 만남을 갖고 있는데요. 애터미가 어떤 건지 오늘 조금 알아보는 시간을 가져보도록 하겠습니다. Мы с вами встретились через Atomi, благодаря Atomi. Сегодня поговорим немножечко больше о том, что же это такое. 화면 공유하고 PPT 보면서 같이 알아보도록 하겠습니다. Сейчас поделюсь с вами экраном. 네, 화면 바뀌었죠? 네, why 애터미, 왜 애터미인가 알아보도록 하겠습니다. Почему Atomi? Сегодня узнаем именно об этом. 자, 우리가 세상이 변화하고 있어서 예전에는 살던 집이 점점 바뀌어서 현대에는 이런 빌딩에서 살고 있어요. А, Время постоянно меняется, эпоха меняется. И если раньше мы жили в таких стареньких домах, то сейчас мы живем в высотках. 살던 집도 변화하고 있지만 저희가 입고 있는 옷도 이렇게 점점 변화해서 현대에는 이런 스타일의 옷을 입고 있어요. Меняется не только место, где мы живем, но также и меняется еще одежда. То есть сейчас мы видим, как поменялся стиль одежды. 앞으로는 우리가 살고 있는 시대가 도시가 이렇게 멋지게 변화한다고들 합니다. И также говорят, что в будущем здания будут выглядеть таким образом, они станут еще более красивыми. 앞으로 이렇게 변화하는 세상에 지금은 벌써 AI 시대에 와 있고요. 도시 자체가 AI로 컨트롤되는 스마트한 도시도 많이 생기고 있습니다. И сейчас уже мир стремительно меняется, особенно с появлением искусственного интеллекта. И также уже появились дома, в которых также внедрен, встроен искусственный интеллект. 예전에는 사람들이 직접 농사 짓고 일하고 가축을 이용해서 농사를 지었는데요. Раньше люди работали на поле, а, собирали урожай. 근데 산업화가 되면서 기계가 생기면서 점점 대량 생산이 가능해지게 되었습니다. Но с появлением, с приходом индустриализации стало возможным в большом количестве производить товар. 그게 점점 더 발전해서 지금은 사람이 일을 하지 않고 모든 게 자동화, 기계화가 되어서 그냥 기계가 다 일을 하는 세상이 되어가고 있습니다. И эта эпоха также развивалась, и сейчас уже работают на лайнах не люди, а роботы. 예전에는 오랜 기간 사람이 일을 하다가 1800년대 초에 산업혁명이 일어났습니다. 기계가 생산되기 시작했습니다. И если раньше люди работали руками на полях, то в 18-19 веке произошла первая индустриальная революция. Начали работать роботы, машины появляться. 1차 산업은 기계화가 생산이 되고 19세기 후반에 2차 산업혁명이 일어나서 대량 생산이 가능해졌습니다.
После этого в конце XIX века уже произошла вторая индустриальная революция, и уже с приходом машин, с приходом техники стал э, возможна реализация более в больших количествах. 그러다 20세기 후반에 3차 산업, 컴퓨터 디지털 세상이 되었습니다. Также в конце XX века произошла третья индустриальная революция, появился компьютер. 그러다 21세기 2000년대에 넘어오면서 산업혁명이 일어나면서 컴퓨터가 AI 시대로 넘어가면서 융합이 되는 사물과 인터넷이 융합이 되는 그런 인터넷 세상이 되었습니다. В XXI веке произошла четвертая индустриальная революция, появился искусственный интеллект. И здесь искусственный интеллект с компьютером, с роботами, они начали работать вместе. 보시면은 처음에 1800년대 기계와 1900년대 대량 생산, 1980년대 디지털, 2000년대 AI 시대가 점점 빨라지고 있어요. 변화하는 세상이. И если мы сравним, в 1800 году впервые появилась техника, появились машины. Далее, в 1900 году уже массовое производство. В 1980 году появился компьютер. И в 2000-х годах искусственный интеллект. 앞으로 세상이 더 빨리 변화할 것 같습니다. Мы можем увидеть, насколько быстро происходили изменения в мире. И также мы можем предполагать, что в будущем эти изменения будут происходить еще быстрее. AI 세상이 오면서 전 세계적으로 AI가 세상을 지배하고 관리하는 그런 세상으로 변화하고 있습니다. С появлением искусственного интеллекта в нашем мире, в нашей жизни, искусственный интеллект начал править в мире, и он начал активно заполонять. AI는 인공지능인데 스스로 생각하고 행동하고 결정하는 컴퓨터가 점점 발전하고 있는 거예요. Искусственный интеллект– это компьютер, который умеет сам мыслить, сам принимать решения и сам действовать, и он еще и развивается. 컴퓨터도 초창기에는 이렇게 단순했던 것이 점점 발전해서 사람보다 더 똑똑한 컴퓨터가 만들어지고 있어요. И робот то же самое. Вы можете увидеть на экране, как он тоже преобразовался, и сейчас он уже умнее, чем человек. 이렇게 똑똑한 컴퓨터가 있음을 인해서 사람이 하는 일을 도와주고 도움도 많이 되고 문명 발달에 큰 도움이 우리가 생활하는데 문명도 발전하고 큰 도움을 받고 있습니다. И благодаря тому, что робот стал таким умным, он активно помогает человечеству в развитии цивилизации и в обычной жизни. 그런데 이 컴퓨터는 먹지도 않고 자지도 않고 쉬지도 않아요. 그런데 사람은 먹고 자고 쉬고 휴식도 필요하고 요 차이가 있어요. При этом роботу не нужен сон, отдых, он никогда не устает. Но человеку нужен отдых, он устает. Ему нужен сон. В этом разница людей, человека и робота. 그러다 보니까 내가 할 일을 안 해도 되고 컴퓨터가 기계가 내 할 일을 다 해주고 있어요. И получается, что мои обязанности теперь уже выполняет робот. 그러다 보니 내가 할 일이 없어지고 직장에서 내 할 일이 없어지다 보니까 그만둬야 되는 상황도 생기고 있습니다. И так как на рабочем месте мои обязанности теперь выполняет робот, то получается то, что мы теряем рабочие места. 컴퓨터 기계 하나가 들어오다 보니까 많은 사람들이 필요 없어져서 나가야 되는 상황이 생기는 거예요.
Очень много появляются ситуаций, когда появляется в производстве какой-то компании робот, и люди теряют рабочие места. 자, 점점 기계가 발전해서 인공지능 스스로 생각하고 발전하는 컴퓨터가 들어오면 사람이 하는 일이 없어지고 기계가 모든 일을 다 할 수 있는 그런 세상이 오고 있습니다. Получается, приходит тот мир, то время, когда умный искусственный интеллект начинает брать на себя обязанности, которые до этого выполняли люди. И у людей уходит работа, то есть их уже все задачи, которые выполняли они. 앞으로 이런 세상이 오면 내가 아무리 공부를 열심히 하고 잘하고 똑똑해도 인공지능을 이길 수가 없기 때문에 나의 일할 장소가 없어지겠죠? И как бы я ни старался, победить искусственный интеллект я не смогу. Он все равно будет работать лучше, чем я, и будет умнее, чем я. 이렇게 사람이 없어도 기계화, 자동화로 점점 변화하는 세상이 왔고 앞으로도 더 발전할 것입니다. Сейчас уже настали те времена, когда роботы активно заменяют людей, когда на производствах уже без человека активно идет этот процесс, и дальше эти изменения будут только э, развиваться еще быстрее. 내가 직장을 다닐 수 있는 곳이 점점 많이 없어지겠죠? Таким образом, у меня становится а, меньше работы и меньше мест, куда я могу устроиться, где я могу работать. 자, 그런데 우리 사람은 태어나면서부터 일어나고 먹고 자고 이런 일상생활을 합니다. И каждый человек, у него есть своя жизнь. Он встает, кушает, занимается своими делами. 남자도 그렇지만 여자도 똑같은 일상생활을 합니다. 먹고 자고 씻고 공부하고 여가 생활하고 쇼핑하고 다양한 일상생활을 합니다. Не только мужчины, но и женщины также спят, едят, отдыхают, занимаются своими делами, учатся и так далее. 세상이 아무리 발전하고 변해도 이런 일상생활은 누구나 다 해야 됩니다. 주부들도 일어나서 일하고 씻고 뭐 운동도 하고 취미생활도 하면서 이런 일상생활은 세상이 발전해도 사람이 하는 일상생활입니다. Как бы ни развивался наш мир, вот эта обыденная жизнь, она никуда не уйдет и никак не изменится. Даже домохозяйкам тоже им нужно просыпаться, там, мыться, заниматься спортом и так далее. 주부도 일상생활을 하고 직장 다니는 사람도 일어나서 밥 먹고 씻고 운동하고 쇼핑하고 이런 일상생활을 다 하고 있습니다. И домохозяйки, и люди, которые работают, также у них есть своя повседневная жизнь, где они просыпаются, занимаются спортом, ходят по магазинам, едят и многое другое. 학생들도 먹고 자고 공부하고 운동하고 이런 일상생활을 합니다. И также у школьников они просыпаются, едят, идут в школу, занимаются спортом. 애기들도 태어나면서 먹고 자고 책 보고 놀고 이런 일상생활을 합니다. И также у детей есть своя повседневная жизнь. Они просыпаются, моются, едят, играют. 사람으로 태어났으면 먹고 자고 행동하고 하는 일상생활에 필요한 모든 생활을 다 합니다. Каждый человек, как рождается, у него есть своя повседневная жизнь, где он спит, ест, моется и занимается другими делами. 자, 우리가 사는 집이 바뀌고 행동하는 게 바뀌고 뭐 옷 입는 게 바뀔 수 있지만 이렇게 먹고 자고 움직이는 일상생활은 예전이나 지금이나 앞으로도 이런 일상생활은 사람들은 다 합니다.
Несмотря на то, что дом, в котором мы живем, он меняется, развивается, мир, эпоха, в которой мы живем, она также меняется, и повседневная жизнь также она меняется, но эти действия, они остаются, и они никак не изменятся. То есть мы всегда будем есть, там, спать, заниматься какими-то делами. 자, 이런 일상생활을 하면서 이렇게 택배도 많이 받고 있습니다, 요즘은. И в последнее время также очень много мы заказываем, то есть очень много приходит посылок. 이런 일상생활에 쓰는 반드시 있어야 되는 물품을 생필품이라고 합니다. И такие вещи, которые мы используем в нашей повседневной жизни, они называются предметы ежедневного пользования, обязательные предметы ежедневного пользования. 이런 생필품이 이불, 수건, 베개, 칫솔, 고무장갑, 뭐 속옷 이런 것 다양한 것들을 생필품이라고 하는데 이것들은 다양한 교체 시기가 있습니다. Например, одеяло, полотенце, подушки, зубные щетки, и так далее. То есть это то, что нам нужно постоянно в нашей жизни. И также у них есть период, когда мы должны их менять. 이불 같은 경우에는 5년 정도 쓰면 교체하고 수건은 1, 2년, 베개는 1년에서 3년. 저는 수건은 몇 년을 썼는데 1, 2년이면 교체하라고 돼 있네요. 그래서 이런 생필품은 계속 쓰는 게 아니라 제품마다 다양하게 교체 시기가 있습니다. Например, одеяло нужно менять в течение 5 лет, то есть не дольше пользоваться. Полотенце 1-2 года, подушки 1-3 года и так далее. То есть у каждой вещи есть период, после которого мы должны их заменять. 자, 우리가 생활하는데 꼭 필요한 이런 물품, 생필품을 어디에서 사나요? 이런 다양한 정말 크고 많은 제품이 있는 마트에서 많이 구매를 합니다. И где мы покупаем такие предметы ежедневного пользования. Покупаем в больших разных магазинах. 문명이 발전하고 기계가 발전함으로 인해서 정말 요새는 물건이 넘쳐나요. 없는 물건이 없이 정말 많은 물건들이 있습니다. С развитием цивилизации, роботов у нас сейчас на данный момент таких товаров очень много. 자, 이런 물건들을 마트 가서 사지만 요새는 인터넷으로도 많이 사는데 이렇게 많은 다양한 곳에서 판매를 하고 있습니다. Мы можем пойти в магазины, оффлайн-магазины и приобрести продукцию, но также в настоящее время часто мы используем онлайн-магазины. 이렇게 다양한 생필품을 파는 유통회사가 많은데 그 중에 하나도 애터미입니다. И среди таких дистрибьюционных магазинов, компаний, которых большое количество, одна из них является Atomi. 자, 요새는 직접 가서 사기도 하지만 요새는 핸드폰으로 다 생필품을 많이 삽니다. В настоящее время мы, чем пойти в магазин, чаще уже переходим на онлайн-покупки, которые можем совершить через телефон. 인터넷으로 생필품을 파는 유통회사가 정말 이렇게 다양하게 많은데 그 중에 하나도 애터미입니다. То есть очень много компаний, онлайн-магазинов, которые также в которых можно приобрести продукцию онлайн, и один из таких магазинов является и Atomi. 애터미 온라인 유통회사는 해외에 수출도 하는 유통회사입니다. Компания Atomi — это дистрибьюционная компания, которая также имеет и глобальный рынок, то есть экспортирует свои товары в другие страны. 그래서 지금 이렇게 킬에 계신 여러분들하고도 애터미 제품을 같이 쓰면서 이렇게 소통할 수 있는 애터미입니다.
И таким образом Atomi является таким связующим звеном, так как вы сейчас, находясь в Кыргызстане, также можете активно пользоваться онлайн-магазином Atomi. 자, 이런 생필품 파는 유통회사는 일반 구조가 제품을 생산자가 300원의 원가를 들여서 만들어요. 그럼 중간에 유통 마진이 있어서 광고도 하고 총판 다량으로 사고 소매소매 집 앞에 슈퍼까지 오면서 소비자는 1,000원의 물건을 사게 됩니다. 이게 일반적인 생필품을 파는 유통 구조입니다. Как выглядит самый обычный э, самый распространенный вид дистрибьюции — это когда производитель производит товар, и, например, его стоимость составляет 300 сом, давайте скажем. Дальше он проходит разные этапы, в котором также каждый руководитель оставляет себе маржу, какую-то наценку. Проходят такие этапы, как исключительная продажа, оптовые продажи, розничные продажи, и доходя до потребителя, мы уже получаем стоимость 1000 сом. 제품이 이렇게 중간에 이동을 많이 함으로 인해서 가격이 상승할 수밖에 없습니다. Так как продукт проходит такое большое количество этапов, конечно, цена она повышается. 자, 네트워크의 유통 구조는 똑같은 생산자가 300원에 만든 제품을 중간에 유통물 축소 단계를 없앰으로 인해서 소비자가 조금 더 싸게 700원에 구매할 수 있는 그런 유통 구조입니다. Но как же выглядит дистрибьюция в сетевом маркетинге? Мы также получаем товар от производителя, но получаем товар напрямую, поэтому мы можем получать его по более низкой цене. 네트워크는 이렇게 소비자를 점점 많이 만듦으로 인해서 가격도 저렴하고 품질도 좋고 수익도 창출될 수 있는 그런 네트워크 유통 구조입니다. Что такое дистрибьюция в сетевом маркетинге, в нетворк-маркетинге? Это когда мы увеличиваем сообщество потребителей, тем самым приобретаем продукт по хорошей стоимости и по хорошему качеству. 자, 애터미 박한길 회장님은 우리가 계속 쓰는 생필품 좋은 제품을 싸게 팔면 소비자는 몰려온다고 하셨습니다. Председатель Атоми Пак Хангиль сказал, что если такие товары ежедневного пользования хорошего качества продавать очень дешево, то потребитель будет приходить. 애터미는 좋은 제품을 싸게 파는 회사인데요. 한국 정부 기관입니다. 한국원자력연구원의 기술과 100년 된 한국 콜마의 기술과 자본력이 합쳐져서 콜마 B&H라는 공장을 만들었고요. 거기서 만든 제품을 애터미는 판매만 하는 글로벌 유통 회사입니다. И компания Atomi является компанией, которая продает продукты высокого качества по низкой цене. И как образовался завод? В Корее есть Институт атомной энергетики. Оттуда берется технология. И также есть очень знаменитый завод Колмар. Также там из этого завода также берется технология, берется знание и опыт этого завода, все вместе это объединилось и создался новый завод, который называется Colmar B&H. На этом заводе производится продукция Atomi. 애터미는 좋은 제품을 싸게 파는 глобal 유통 회사입니다. Компания Atomi — это глобальная компания онлайн-дистрибьюции, которая предоставляет товар высокого качества по низкой цене. 자, 일반적으로 제조사에서 300원에 제품을 만들면
중간에 플랫폼 회사가 500원에 삽니다. 그거를 가입비, 유지비, 추천수당 없이 그냥 일반 소비자한테 700원에 판매를 합니다. 그냥 회사가 돈을 받고 소비자는 수당 없이 그냥 제품을 싸게 사는 겁니다. 이게 일반 유통입니다. Обычно, обычный вид дистрибьюции как происходит? От производителя компания покупает, приобретает товар за, например, 300 сом, выставляет это на свою платформу, а, без каких-либо взносов за регистрацию, за рекомендационные взносы и так далее. И потребитель приобретает этот товар за 700 сом. 네트워크 회사는 300원의 제조사를 만들었는데 원가를 조금 더 좋은 거를 썼기 때문에 700원에 사와서 가입비, 유지비, 추천수당 돈을 받아요. 그리고 돈을 받았으니까 소비자한테는 1,000원에 팔아요. 대신 수당을 줍니다. И далее сетевые компании, как они работают? Они также приобретают продукт на заводе от производителя, используют также хорошего качества продукты, то есть их себестоимость немножко увеличивается, поэтому на платформе они также чуть дороже ее выставляют, например, за 700 сом. Также в компании сетевого маркетинга есть, например, взносы за регистрацию, рекомендационные взносы, там какие-то покупки. Они также это получают от людей, и потом это также и раздают э, потребителям, участникам, дистрибьюторам, и потребитель получает уже продукт за 1000 сом. 어떤 네트워크 회사는 300원이 제조를 만들었는데 원가가 30에서 40%까지 들어가요. 정말 좋은 제품을 만듭니다. 그렇기 때문에 1,000원에 사와서 또 수당을 줘야 되니까 가입비, 유지비, 추천수당 돈을 받습니다. 대신 소비자한테는 조금 더 비싸게 2,000원에 판매를 합니다. Либо, как еще происходит, компании сетевого маркетинга, они выпускают хорошую продукцию, то есть их себестоимость, да, например, они повышают себестоимость там на 30-40%, и, соответственно, из-за хорошего качества также предоставляют на этой платформе более уже дорогую продукцию. Например, они выкладывают за 1000 сом. Также они получают сумму за оплату за регистрацию, за там, рекомендационные и так далее. И таким образом потребитель, он будет. 요 수당 35%는 대한민국 법으로 회사 매출액의 35% 안으로 수당을 주게 법으로 정해놨습니다. Потребитель приобретает также за, например, 2000 сом. И здесь 35% в Корее это официально, то есть официальный коэффициент получения дистрибьюторами выплат. То есть каждая компания сетевого маркетинга, она может получать дистрибьютор, компания может отдавать на выплаты не более 35%. 35%를 더 준다고 하면은 대한민국에서는 불법이고요. 35%보다 적게 주는 거는 얼마든지 적게 줘도 되고 35%꽉 차게 줘도 되고 그거는 회사 CEO 마음입니다. И если корейская компания превышает коэффициент выплат, то есть он более 35%, то это значит компания нелегальна, она работает неофициально. Но она может выплачивать меньше 30%. То есть здесь уже по желанию самой команды, самой компании, либо меньше 35%, либо там полных 35%. 일반적인 네트워크는 요 35%의 수당을 받아가는 사람이 상위 1, 2%밖에 안 됩니다. 네? 일반.
일반 네트워크, 다른 네트워크는 요 35% 안에 수당을 주는데 Мгм. 그 수당을 받아가는 사람들이 위에 조금만 받아갑니다. И в обычных компаниях сетевого маркетинга а, количество людей, процент людей, которые получают эти 35% выплат, составляет 1%. 그런데 애터미는 제조사에서 300원에 만들었는데 원가가 40에서 45%예요. 제품이 정말 좋은 거예요. Но компания Atomi также приобретает у производителя продукт за 300 сом, но при этом процент себестоимости составляет 40-45%. То есть это говорит нам о том, что качество очень хорошее. 그런데 애터미는 요거를 400원에 사서 소비자한테 600원에 팝니다. 네트워크로 등록은 돼 있는데 가입비, 유지비, 추천수당 이런 건 아무것도 없어요. Компания Atomi приобретает этот товар за 400 сом, при этом на платформе нету взносов за регистрацию, обязательных покупок, и пре- потребитель приобретает этот товар за 600 сом. 애터미 원가가 40% 이상이기 때문에 좋은 제품 맞죠? 판매도 일반 유통회사보다도 훨씬 더 저렴하게 600원에 파는 가격대이기 때문에 정말 싸게 팝니다. 좋은 제품을 싸게 팝니다. Мы можем видеть, что себестоимость продукта доходит до 45%, то есть говорит о том, что качество очень высокое. При этом, если также сравнить стоимость по сравнению с другими компаниями, то мы можем увидеть, что стоимость также является дешевле. Получается, что компания Atomi продает товары отличного качества по очень низкой стоимости. 애터미는 일반 회사 가입비, 유지비, 추천 수당 없는 일반 회사와 똑같은데 대신 수당을 줍니다. 수당을 주기 위해서는 네트워크 법에 등록을 해야 됩니다. И также компания Atomi не берет взносы, плату за регистрацию, нет никаких обязательных покупок. То есть это условие, оно точно такое же, как у обычных онлайн-магазинов, но при этом компания Atomi, она выплачивает выплаты дистрибьюторам. И чтобы это было возможно, компания должна быть зарегистрирована как сетевой маркетинг. 애터미도 회사 매출액의 35%를 수당으로 주는데 골고루 나눠주기 위해서 한 달에 1억 이상은 더 안 줍니다. 1억까지 주고 다른 사람한테도 1억, 많은 사람한테 골고루 나눠주기 위해서 상한선을 만들었습니다. И также компания Atomi а, вы, отдает на выплаты дистрибьюторам 35%. Но чтобы все люди получили, то есть распределить это между большим количеством людей, чтобы как можно больше людей смогли эти выплаты получать, то в компании Atomi есть верхний лимит, который означает, что человек максимально может зарабатывать в атоме примерно 100 миллионов вон. Это где-то 75 тысяч долларов США. То есть, чтобы было как можно больше людей, которые зарабатывали вот свои 75 тысяч долларов. 애터미는 소비자를 무한 단계, 무한 누적으로 해주고 글로벌, 전 세계 소비자도 다 인정해주는 마케팅 플랜을 가지고 있습니다. И маркетинг-план компании Atomi также имеет пункты такие, как бесконечный шаг и бесконечное накопление. Также имеет глобальный единый маркетинг, который позволяет работать со всем миром. 네트워크는 광고를 안 하기 때문에 내가 내 소비자를 열심히 모으는데 내가 안 모아도 내 밑에 누군가가 가입한 소비자도 무한 단계, 무한 누적으로 내가 가입한 걸로 인정을 해줍니다. Компания Atomi не делает рекламу, поэтому я рассказываю, я делюсь продукцией и также приглашаю потребителей. И так как у нас есть бесконечный шаг под себя, я могу регистрировать абсолютно
бесконечное количество людей, но не только я, но и люди, которых я пригласил. Таким образом, внизу подо мной могут появляться люди, даже которых я не знаю лично. 애터미는 전 세계의 원서버로 한국에서 시작한 애터미가 미국, 캐나다, 키르기스탄, 우즈베키스탄, 러시아, 유럽 모든 전 세계 나라들이 가입하고 그 포인트를 다 같이 공유해 줍니다. И компания, которая начиналась в Южной Корее, благодаря единому глобальному маркетингу, сейчас происходит регистрация по всему миру. Америка, Канада, Кыргызстан, Узбекистан, Россия, Австралия. И эти баллы мы делим между собой, то есть они передаются каждому. 애터미는 2010년도에 미국을 시작으로 전 세계 많은 나라들이 나가 있습니다. 유럽도 나가 있고 2023년 유럽이고 우즈베키스탄, 키르기스탄도 지금 다 나가 있습니다. Впервые филиал открылся в Америке, после филиала в Южной Корее, в 2010 году открывается филиал в Америке. И после этого начинает постепенно открываться в разных странах мира. В 2023 году открылась Европа, до этого открылся Узбекистан и Кыргызстан. 애터미는 나를 기준으로 내 레프트 팀, 라이트 팀, 양쪽 두 팀을 소비자를 모으는 일입니다. Бизнес Atomi состоит из того, чтобы собрать команду, левую и правую от меня. 애터미는 내 좌측 우측 소비자를 무한 단계로 인정을 해줍니다. 나라 제한도 없이 글로벌로 원마케팅으로 다 인정을 해줍니다. Компания Atomi, маркетинг-план Atomi позволяет мне копить баллы, получать баллы от каждого человека подо мной, вне зависимости, в какой стране он живет. 애터미는 먼저 했다고 해서 포인트가 많은 걸 다 주는 게 아니라 하루 5천만 PB, 5천만 PB까지만 줍니다. И маркетинг-план Atomi, он показывает нам, что это не так, что если я пришел первым, то все баллы я забираю. То есть они будут копиться только мне, только вышестоящим людям. Нет, так как есть верхний лимит по 50 миллионов баллов с двух сторон. 이게 수당의 상한선인데 하루에 5천만 PB면 한 달에 약 120, 130만 원인데 5천만 PB나 하루에 500, 500억 더 많이 나와도 한 달 수당은 똑같습니다. Это у нас здесь показано, то есть лимит, как раз вот этот верхний лимит, он обрезается на 50 миллионов баллов. И максимально по таким баллам мы ежедневно можем зарабатывать примерно 1 200 000 вон, грубо говоря, наверное, 900 тысяч долларов вот ежедневно. Даже если количество баллов будет превышать, то мы будем зарабатывать только вот этот вот верхний предел ежедневный. 자, 애터미는 내가 수당을 받기 위해서는 내가 30만, 70만, 150만, 240만까지만 내 포인트를 맞춰놓으면 더 이상 안 해도 됩니다. В Атоме, чтобы получать выплаты, я коплю на своем личном аккаунте сначала 300 тысяч баллов, потом 700 тысяч баллов, потом миллион 500 тысяч баллов и 2 миллиона 400 тысяч баллов. Дальше копить мне уже не нужно. 자, 그리고 내 포인트 맞춰놓고 내 좌측 우측 포인트 중에 작은 거 기준으로 30, 70, 150, 240, 600, 2천만, 5천만까지만 넘쳐도 5천만까지만 인정을 해줍니다. И также также по баллам с левой и правой ветки. Когда я накапливаю там 300 тысяч баллов, 700 тысяч баллов, 1 500 000 баллов, 2 миллиона 400 тысяч баллов, 6 миллионов, 6 миллионов, 20 миллионов и максимально это по 50 миллионов баллов. Дальше уже учитываться не будет.
자, 애터미는 7개의 직급이 있습니다. 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터, 샤론로즈 마스터, 스타 마스터, 로얄 마스터, 크라운 마스터, 임페리얼 마스터. 이렇게 7개의 직급이 있습니다. Также в Атоме есть 7 видов уровней. Первый — это мастер продаж, второй — бриллиантовый мастер, третий — мастер Шаронской розы, четвертый — стар мастер, пятый — роял мастер, шестой — краун мастер и седьмой — империал мастер. 세일즈 마스터는 한 달에 200에서 400만 원 벌 수 있고요. 임페리얼 최고 직급 가면 한 달에 약 1억 이상의 수입을 받을 수 있습니다. Мастер продаж может зарабатывать в месяц о- от 2 миллионов вон до 4 миллионов вон. Так, грубо говоря, в доллары, наверное, 1500, да, 3500 долларов. Imperial Master может зарабатывать, максимальный заработок Imperial Master — это примерно 100 миллионов вон, то есть 75 тысяч долларов. 아까 포인트 올라오는 게 5천만까지만 인정을 해준다고 했는데요. 한 달이면 30일인데 일요일은 정산이 되지 않아서 포인트를 인정 안 하기 때문에 한 달 26일을 후원수당을 받을 수가 있어요. Я говорила, что ежедневно мы получаем выплаты, и также они имеют лимит. Максимально они доходят до 50 миллионов с двух сторон. В системе Атоми по воскресеньям не идет, то есть система не работает, счет не идет, поэтому дни, когда мы можем получить выплаты, 26 дней. 후원수당은 26일만 받을 수 있는데 우리가 5천만 PB, 하루에 120만 원 정도까지밖에 못 받으니까 하루에 120만 원을 한 달 26일 동안 받으면 한 달에 후원수당은 약 3,120만 원 정도가 됩니다. И получается миллион, максимальный ежедневный заработок, 1 200 000 вон, примерно 900 долларов. Если мы умножаем на 26 дней, то получается 23 тысячи, ну, 23,5 тысячи долларов. 우리는 수당을 후원수당, 직급수당 두 가지로 크게 받는데요. 후원수당은 아무리 최대 많이 받아도 3,200만 원 정도인데 임페리얼이 되면 한 달에 1억을 받는다고 했습니다. У нас есть основных 2 вида выплат. Это мастерское вознаграждение и спонсорское вознаграждение. Спонсорское вознаграждение, то есть у нас здесь есть вот такой вот лимит. Сколько бы мы не старались, больше этого лимита у нас не получится. То есть вот примерно в долларах, да, в зависимости от курса на данный момент это 23,5 тысячи долларов. Но максимальный заработок Imperial мастера составляет примерно 75 тысяч долларов. 후원수당이 3,200만 원 정도고 임페리얼이 1억이 받으려면 그럼 나머지 직급수당이 약 7천만 원 정도가 된다는 겁니다. Что это означает? Что по второму виду выплат, мастерскому вознаграждению, мы получаем остальную часть. 그래서 우리는 훨씬 수당을 많이 주는 직급수당을 받기 위해서 열심히 노력하고 있습니다. И поэтому мы для того, чтобы получить вот этот вид вознаграждения, который предоставляет чуть больший заработок, мы сейчас усердно стараемся для этого. 자, 애터미에서는 이렇게 큰 돈도 주지만 나만 돈을 버는 게 아니라 불우한 주변에 힘든 분, 어려운 분들도 위해서 많은 돈을 기부하고 있습니다. А Томи также старается не только для того, чтобы мы зарабатывали, но и также для окружающих людей, которые нуждаются в помощи. Поэтому Атоми занимается очень активно благотворительностью. 한국뿐만 아니라 해외에도 많은 돈을 나눠주고 있습니다. Не только занимается благотворительностью внутри Кореи, но и также по всему миру. 사업자도 한 달에 1억까지 돈을 주듯이 애터미 회사도 점점 매출이 커지면서 수입이 많이 되는 거를
일정량이 넘어가면 그거를 다 나눠줍니다. И точно 다른 так же 어려운 분들한테. И точно так же, как компания определяет на выплаты людям, да, до 75 000 долларов, также и компания постоянно растет, продажи компании также постоянно растут, и если этот переходит какой-то предел, то вот эти вот дополнительные деньги, они всегда кому-то отдаются в благотворительность. 애터미는 나만 잘 사는 게 아니라 전 세계 모든 사람들이 다 같이 잘 살게 할 수 있는 그런 애터미입니다. Компания Atomi, она способна не только мне жить а, и зарабатывать, жить в достатке, жить успешно, но также и помогать другим. 애터미는 좋은 제품을 싸게 파는 유통회사입니다. Atomi– это дистрибуционная компания, которая продает продукты высокого качества по низкой цене. 수당도 주는 글로벌 플랫폼 회사 애터미입니다. Также Atomi– это компания, это глобальная платформа, которая и предоставляет выплаты. 생생하게 꿈꾸면 반드시 이루어진다. 뉴 임페리얼, 여러분들의 꿈이 이루어집니다. Если ярко мечтать, то мечты обязательно сбудутся. И если мечтать, и вы обязательно станете империал мастером. 네, 이렇게 여러분들이 다들 임페리얼 되셔서 모든 희망과 꿈을 가지고 성공하시길 바라겠습니다. 이상으로 마치겠습니다. Я желаю вам также мечтать, строить планы, идти к цели и обязательно стать империал мастером. На сегодня я закончу. Спасибо.